Упражнение ролеве и равновесие в положении пассе. Стоим боком к стеночке, одной ручкой за стеночку, другая ручка прямая. Ножку поднимаем на пассе, носочек рядом с коленом, не упирается. Колено смотрит точно вперед, опорное бедро подтянуто, колено прямое. И делаем ролеве. На стенку не заваливаемся, стоим на своей ноге. Макушкой тянемся в потолок. И стоим в этом положении на высоком полупальце.